Ну и твои ноги только. Поводок купила кошки. Пойдем гулять, Таська. Таська, гуляй. Таська, ну-ка вставай. Ой, она не понимает, что это такое. Тоскана заваливается и все. Ну выключай. Ну, надо как ее научить-то? Пойдем. Ножками, ножками. Пойдем, знаешь, пойдем. Гулять, что вот так пойдете гулять по улице? Тася. Тась, вставай. Она может думать, что ее катать так надо. Тась. Ну и что теперь, как ее приучать?